на канале Кир МРС. И сегодня у нас обзор поезда Лего Сити. Вот такого поезда. Это поезд 2019 года, пассажирский поезд 2019 года. Вот, сегодня у нас на него, в общем-то, обзор. Ладно, давайте начинать. Да, и в конце мы, как все, проведем эксперимент, то есть запустим его. А сейчас давайте начинать обзор. Начнем, пожалуй, со всякой мелочевки. Самое мелкое здесь это вот такой семафор, который можно поставить на железную дорогу. Ну, смотрите, просто вот так вот взять и прицепить. Ну, для красоты, как бы вот так. Дальше у нас идет остановка. Вот такая, ну не остановка, это как вокзал поездный. Вот. Вот такая вот штучка. Здесь пара сидений. Расписание поездов, лесенки и мини-фигурка, да. Сразу поговорим о этой мини-фигурке, чтобы потом уже не возвращаться к ней. Парень, просто парень Лего Сити, вот с таким, ну, не совсем классическим лицом и с сумкой через плечо. С торсиком с Бенни, который футболка с Бенни. Вот. И красная кепка. Все, такой вот стандартный парень-мячик. Сильно на нем затягиваться не будем. Это тоже можно вот так поставить для красоты. Вот. Пару слов о пульте. Это новый молд, потому что тут уже новые управляемые штуки. В общем-то, вот такой пульт. Новый такой молд. У него вот эти штуки поворачиваются. Ну вот, такой вот пульт здесь. Это не старый молд. Теперь давайте с вами делать уже обзор вагонов самих. Давайте сначала, пожалуй, поговорим о самих вагончиках вот этих. Вот такие вот два вагончика. Один вагон-ресторан, другой вагон пассажирский. Давайте начнем с вагона-ресторана. Сделан он вот так вот. Здесь у него окошечко. Здесь тоже такое же окошечко. Вот здесь окна. Наклеечки с то, что это ресторан с кружечками. Железнодорожные наклеечки, как всегда, для Лего клеят. С другой стороны, то же самое. Вот. Вот эти вот колеса с железными палочками, как всегда, обычные. Ну, короче, обычный вагон. Как всегда, но не как всегда. Это во всех наборах, конечно, повторяешь все вагоны, но все равно чем-то они различаются. Ладно, давайте уже заглядывать внутрь. Крыша снимается вот так целиком, ну, то есть это прям панель крыши. Она вот так скреплена, то есть она сделана из деталей вот таких вот крышек маленьких. Сделана большая очень крыша. Внутри самого вагона ресторана есть два вот таких столика, где стоят. На одном столике круассан, кружка, на другом столике пирожное и кружка. Здесь кухня, но не кухня, тут продают еду. Кексики стоят, там хот-дог, здесь хлеб для хот-дога, там еще одна сосиска и кофемашина вот здесь. И сразу тоже говорим о фигурке. Это фигурка проводницы, это новые фигурки. Но эти фигурки, такие фигурки были в кафе. В Лего модульников в кафе встречаются вот такие вот фигурки. Вот. Она в этом костюме тоже, вот такой у нее костюмчик. И сзади она белая вот такая. И лицо вот такое в очках. И прическа 2018 или 2019 года, не помню. Ну, короче, новый молд. Вот такая фигурка. О втором вагоне внешности я рассказывать не буду, потому что он такой же, то есть такой же. У него тоже есть вот такие магнитики обычные. И вот. Давайте сразу заглянем внутрь, потому что он сделан так же, как вот этот. Крыша тоже так же сделана. Почему-то здесь у нас отвалилась с вами одна пластинка. Ничего страшного. И внутри здесь у нас два столика. Место для чемоданов. В комплекте идет вот такой чемодан. Это новый молд.
такой чемодан, это новый молд. Внутри этого чемодана лежит вот такой набор, принтовый металлик с набором лего. С какими-то машинками, вот. Вот такой вот новый молд. Вот здесь для него есть место, в которое он вот так вот отлично помещается. Здесь в самом вагоне столики и фигурка пассажира. Вот такая фигурка. Это вообще классическая фигурка, разве что новый молд кофты и бежевые ноги. Прическа вообще стандартная. И у него два лица. Одно вот такое спящее, а другое вот такое вот веселое. Вот, в общем-то. Ладно, о этом вагоне я тоже все рассказал. Что мог? Закрываем. И перемещаемся к основному вагону. Это у нас вагон машиниста, где управляют. Это самый главный локомотив. Ну что ж, давайте смотреть его. У него здесь стоит самый классический моторчик, то есть классический моторчик он тоже так же сделан. То есть как у всех поездов. Потом здесь у него тоже колесики, вот такие стеночки. Эти стеночки, они сделаны из пластин, которые подставлены там, закреплены на такие детальки. Ну а потом, когда внутри его будем смотреть, электрику, когда будем смотреть, я покажу. Они сделаны полностью из решеток заставлены, и вот такие еще две детали. Здесь у нас синее окошечко для машиниста, с другой стороны тоже окошечко для машиниста, и то же самое. Вот. На кабине самой у нас две больших наклейки, вот такие поездные. На них есть артикул набора, вот здесь, с двух сторон. Здесь у нас фары. Да, можно еще купить сюда доп. Фары и подключить. Я потом объясню, когда будем электрику смотреть. Вместо вот эти детали можно купить электрические фары. Вот такая кабинка. Вот так она открывается. А можно снять полностью. Я же сниму полностью, чтобы все показать. Здесь вместо самого машиниста это панель приборов и сам машинист. Давайте посмотрим тоже последнюю фигурку в этом наборе. Это машинист. Вот такая фигурка. Это совершенно обычный машинист, который идет во всех комплектах поезда Lego City пассажирские. Вот. Обычная форма, вот такое бородатое лицо и бордовая фуражка. Вот такой машинист. Внутри, кроме панели приборов, кресла, ничего нет. Сверху есть антенна, которой он цепляется за кабель, чтобы ехать. И кнопка включения. Ну что ж, теперь давайте покажу вам всю электрику его. Снимаем крышу таким вот образом. И смотрите. Вот такой здесь блок питания. На нем стоят некоторые детали. То есть вот, в нем стоят некоторые детали для закрепления. Кнопка самовключения этой. Два отсека. Вот этот отсек, в него вы включите провод фары, если купите фары. А вот этот отсек для провода от самого поезда, отсек А. Вот. Стеночки сделаны вот так. Имела в виду показать вам. А сзади вот такое крепление, чтобы они прям вот так вот вешаются на блок. Вот это. Вот так вот берутся и вешаются. И потом включаются в сектор А. Все. И вот такой здесь блок. Это все отлично помещается внутрь поезда. Вот таким образом. И все. Вот такой локомотив. Вот если все крышками закрыть, здесь остается такое место для кнопки. Вот так вот сделана сама кнопка, чтобы здесь тоже не было такой дыры. И она вот сюда, вот, собственно, закрепляется, и все, этой дыры нет, все хорошо прикрыто. И вот эта кнопка, которая там есть специальная деталь, которая нажимает на кнопку, и сам поезд включается, сам локомотив. Ну что ж, теперь давайте его
Вот запустим. Вот такой круг железной дороги. Этот круг железной дороги, это круг не только из рельс этого набора. Здесь еще добавлен набор рельс. То есть, понимаете сами, про что я говорю. Набор рельс, набор для железной дороги. Вот сюда еще добавлены рельсы из такого набора. В общем-то. В этот набор ставим его на рельсы. Все поставили. И теперь в течение 5 секунд держим кнопки. 1, 2, 3, 4, 5. И они вот так мигают. Включаются. Здесь можно менять вот эти цвета. Здесь есть вот разные цвета. Смотрите. Нажимаю вот на эту кнопку. Меняются цвета. Блока питания. Здесь есть разные цвета блока питания. Вот. Нажимаем вот на эту кнопку на поезде. При включенном блоке меняются цвета. Вот. Ну что ж, теперь давайте, собственно, запустим его. У него 10 скоростей, как у всех поездов. Ну что ж, давайте запускать. Первая скорость. Вторая скорость. Третья скорость. Четвертая скорость. Пятая скорость. Ой, что-то, мне кажется, мы его... Он с рельс у нас сошел. Ну, с ним такое редко бывает. Ладно, давайте. 1, 2, 3, 4, 6. Шестая скорость, седьмая скорость, восьмая скорость, 9-я скорость, 10-я скорость. Вот так вот он ездит. В общем-то, вот такой поезд. Выключается он держанием вот этой кнопки. Все. И там на блоке, соответственно, он тоже включается. То есть можно нажать на блоке, можно нажать здесь. То есть оба прибора работают по Bluetooth, поэтому можно все вот там, хоть там включать. Вот такой набор. Ладно, всем пока! Вы были